Все, не надо было. Это, видимо, пост такая была. Я не знаю, но она была явно не в порядке. Разговаривай давай дальше. Именно. Пора Не? приниматься за работу. Давай обратно. Это тоже касается. Лидер. Смотри. Помнишь время, когда он На что? Она прям подняться пытается. Нет. Мы ничего не делали ни вчера, ни Точно. Расскажите, как вы учили Анну. Что-то рассказывать. Я кидала Кир. а свалился в яму. Я думала, будет чуточку увлекательнее. А как вы тогда победили? Ты прикинь? Должно быть, это было нечто. Было жарко. Я была на берегу. Черепаха. Да. Ладно, не умеете вы рассказывать. Это ты не умеешь слушать. Ой. Все, обиделась.